Ich darf Sie herzlich begrüßen. Mein Name ist Ellen Überscheer, Vorstand der Heinrich-Böll-Stiftung. Ich möchte, bevor es losgeht, darauf hinweisen, dass wir diese Veranstaltung Deutsch-Russisch simultan übersetzen. Also wer noch keine Kopfhörer hat, möge sich bitte vorne noch damit ausstatten. Am letzten Freitag ging in Bonn die 23. UN-Klimakonferenz zu Ende, die zu Verabredungen zur konkreten Umsetzung des Klimaabkommens von Paris führen sollte. Sorry, gibt es, are there any problems or? All right, everything's all right. Nichts Spektakuläres, aber im Pariser Klimaabkommen von 2015 hatte sich die Staatengemeinschaft zum ersten Mal auf verbindliche Vorgaben zur Begrenzung der Erderwärmung verständigt. Das war letzten Freitag. Morgen beginnt hier in Berlin der 16. Petersburger Dialog. Ein 2001 von Präsident Putin und Bundeskanzler Gerhard Schröder ins Leben gerufener Unternehmen, das den zwischengesellschaftlichen Austausch zwischen Deutschland und Russland zu zentralen Themen gesellschaftlicher Entwicklung und internationaler Zusammenarbeit befördern soll. In insgesamt 10 Arbeitsgemeinschaften von Politik über Wirtschaft, Medien, Zivilgesellschaft, Kultur bis hin zu Kirchen. Und seit 2016 besteht auch eine Arbeitsgemeinschaft Ökologische Modernisierung, geleitet vom Greenpeace-Vorsitzenden Russland, Sergei Zyplenkov, Dobro Pozhalovat, und meinem Vorgänger Ralf Füchs. Und beide begrüße ich ganz besonders herzlich, genauso wie die Teilnehmer dieser Arbeitsgruppe des Petersburger Dialog. Ihnen allen ein herzliches Willkommen. Ja, was haben die Klimakonferenz und der Petersburger Dialog nun miteinander inhaltlich zu tun? Man könnte erst einmal meinen, nicht viel. Während die in Bonn verhandelten Szenarien einer ökologischen Transformation der Industriegesellschaften, die für die globale Trendwende bei den Emissionen und damit die Begrenzung der Erderwärmung dringend erforderlich ist, im internationalen Diskurs immer wichtiger werden, spielt diese Diskussion in Russland und auch im deutsch-russischen Dialog eine allenfalls untergeordnete Rolle. Die 2019 propagierte Modernisierungspartnerschaft zwischen Deutschland und Russland scheiterte bald an den politischen Realitäten und war vielleicht auch eher ein Etikettenschwindel, da eine echte ökonomische, politische und rechtliche Modernisierung offenbar nicht im Interesse führender russischer Eliten war. Und von einer ökologischen Modernisierung sprach niemand. Und heute вообще не было темы разговора. Ну сегодня 7 лет спустя мы переживаем самый глубокий кризис в отношениях между Германией и Европейским Союзом с одной стороны и Россия с другой стороны. И этот кризис начался, наверное, из-за полемики, насколько суверенное европейское государство, Украина, может определять самостоятельно внутри и внешнеполитическую ориентацию и территориальную целостность. Эта тема не является темой нашей сегодня вечером. Мы проводим целый ряд и серию мероприятий «Российские альтернативы». Это мы делаем уже в четвертый раз в сотрудничестве с Германским обществом восточноевропейских исследований. Мы с вами сегодня хотели бы обсудить возможности альтернативного экономического развития России. Помимо ископаемого сырья, мы знаем, что экономика и политика очень тесно взаимосвязаны с прибылью из газа и нефти бизнеса. Мы знаем, что пока доля ВИЭ стагнирует и скорее есть препятствия для расширения фотовольтайки и ветряной энергии, до сих пор требования поэтапной смены угла газа и нефти возобновляемыми энергиями скорее рассматривается как маневр для ослабления России. Но
уже слышны другие голоса, которые указывают на очень динамический рост ветропарков и гелиопарков, например, в Китае и в Казахстане. Они показывают, что элементы более зеленой энергетической и экономической политики могут внести свой вклад в модернизацию и диверсификацию экономики. А это ведь уже годами требование и в рамках правительства в Москве. Потом российская атомная промышленность тоже испытывает трудности финансовые и прочее при строительстве новых атомных энергостанций. Об этом можно даже считать в международном отчете. Но есть уже первые тенденции, первые новые мысли в крупных газокомпаниях, нефтекомпаниях. А в Германии есть анализ Фонда наука и политики, который призывает использовать немецкий опыт для усиленной российско-германской кооперации в сфере энергоэффективности, возобновляемых энергий, в качестве, в том числе, средства для освежения, обновления двусторонних отношений. Потенциал огромный. Есть анализы, которые говорят, что доля ВИЭ можно увеличить до 11%. Сейчас это всего 3% в следующие 10 лет. Так что это очень интересный вопрос. Мы, конечно, знаем, что нефть и газ – это важная основа политической власти и децентрализация, флексибилизация всего этого. Это в том числе поворот в энергетической политике, но поворота в энергетической политике без политических реформ невозможно. Во всяком случае, это наше убеждение. А в России какое мнение по этому вопросу? Вот это интересные вопросы, которые мы хотели бы разрабатывать сегодня. А сейчас хочу передать слово Габриэле Фрайтаг, который будет модерировать наши дискуссии. И надеюсь, что вы примете активное участие. Спасибо вам. Уважаемые дамы и господа, и от меня добро пожаловать от моего имени. Как коорганизатор я представляю здесь Восточное общество восточноевропейских исследований. Спасибо Эллен Эбершер за добрые слова приветствия, за сотрудничество и за очень хорошее введение, которое мы только что услышали, где уже стало ясно, что с одной стороны мы имеем отрицательный нарратив, когда речь идет об экологической модернизации России. Россия как заложник собственного сырья из-за обеспечения собственной экономики ископаемым сырьем и из-за того, что это такой хороший экспорт. В общем-то, нету никакого повода для модернизации экономики. И говорят, что население все эти экологические вопросы тоже не воспринимает очень проблематично. И поэтому нет давления со стороны гражданского общества. И поэтому перспективы экологической модернизации не слишком веселые. Вот эта общая такая картина, она преобладает. И до подиумной дискуссии мы уже в маленьком кругу собрались, чтобы обсудить эти вопросы. И стало понятно, что есть другая сторона, которая говорит, нет, картина не такая уж печальная. Россия, конечно, тоже страдает от изменения климата. И, очевидно, внутри государства, но и внутри экономики уже появились личности, появились голоса, которые понимают, что надо что-то делать в интересах экологической модернизации. Многие говорят о новой коалиции представителей государства и экономики, НПО, трестовых
мозговых трестов и так далее. И есть, конечно, и молодое поколение в России, которое показывает готовность демонстрировать, выступать против коррупции и так далее. И среди них есть много, которые поддерживают устойчивую модернизацию. Теперь, конечно, вопрос, насколько слышны, насколько сильны эти голоса и насколько действительно существует потенциал для такой вот экологической, экономической модернизации. Этими вопросами хотели бы заниматься и мы, насколько со стороны политики, экономики, общества есть признание необходимости модернизации. И для кого экологическая трансформация является привлекательной в России, и какие есть практические примеры. Я очень рада, что здесь присутствуют два представителя, специалиста из Москвы, которые очень, я думаю, профессионально нам скажут. Сергей Баблев по левую сторону от меня. Он является экономистом, ученым по вопросам экономики, работает в университете Ломоносова в Москве, автор очень многочисленных работ, в том числе на тему устойчивости, стратегии устойчивости, развития в российском энергетическом секторе. По левую сторону приветствую Элен Фанцицевис, которая тоже приехала из Москвы. Она сотрудница МИДа. Сейчас посольственный совет в департаменте по вопросам экономики при посольстве Германии в Москве. Большой знаток актуального экономического развития в России и развития в секторе экологии. И Элен Убершер уже сказала, мы сегодня не хотели бы чисто заниматься только экономическими вопросами, связанными с экологической модернизацией. Концепция немного более комплексная. Общее название нашего предприятия, как называется, Green New Deal, то есть новый зеленый курс по-русски. New Deal, вы, наверное, знаете, этот термин появился в 30-е годы 20 века в Соединенных Штатах. Тогда это был целый пакет социальных и экономических реформ при президенте Рузвельте, и это был ответ на тогдашний экономический кризис. Но ответ более комплексный, конечно. Это была не только чисто экономическая программа, а Green New Deal – это, опять-таки, возможный ответ на кризисную ситуацию. В данном случае климатический кризис. И данный вопрос тоже более комплексный и выходит за экономические вопросы. И поэтому мы в начале нашего пленума решили послушать короткое вступление, какие есть мысли об экологической модернизации и почему этот вопрос важен для России. Позвольте перейти к первому выступающему. Я уже приветствовал тоже Ральфа Фюкса. По правой стороне от меня Ральф Фюкс. Вы его прекрасно знаете. Он бывший член правления фонда Генриха Бёлля. Он является учредителем новой организации «Либеральный модерн». И он является автором «Интеллигентный рост. Зеленая революция». Это, в общем-то, речь в защиту против концепции сокращения роста экономического и в пользу устойчивого роста. Ральф Фюкс, пожалуйста, вам слово. Спасибо, Габриэля, за прекрасное введение. Я очень рад быть здесь, в своей старой родине, и видеть столько много знакомых лиц среди вас. Тема меня уже давно волнует, конечно, и, между прочим, есть российское издание моей книги, которую только что процитировала Габриэль Фрайтаг. Я сегодня вечером хотела бы коротко говорить о двух противоположных трендах. Это, во-первых, российская экономическая структура и вызовы, которые вытекают из изменения климата и, скажем, попытки ограничить потепление климата на максимум 2 градуса. И что это значит для такой сырьевой экономики, как, например, экономики России? Я начну с несколькими статистическими информациями, которые должны
коротко обрисовать характер российской экономики. Если мы сравниваем валовой ВПП на голову населения, то в Германии это где-то 48 тысяч долларов США в год. В Соединенных Штатах, и мы на 30-м месте по всему миру, то есть мы не лидируем с таким ВВП. В Соединенных Штатах это уже выше 57 тысяч на голову населения, а в России мы имеем 26 тысяч, то есть где-то половина, округленная, конечно, половина того, что имеют высокоразвитые западные промышленные страны. То есть здесь уже определенное отставание, в том числе, что касается производительности экономики, если мы сравниваем российские и западные экономики. Россия является одним из самых крупнейших производителей энергоресурсов в мире. Где-то 25% мировых запасов газа, там 6,3% запасов нефти. Там мы еще не говорим про новые методологии разработки, как фрекинг, например. И угля тоже имеется очень много. Что кажется богатством и в рамках развития промышленного государства всегда ведь так было, что всегда смогло продвигать промышленное развитие, то есть уголь, газ, нефть, сейчас остается или является также и отрицательным элементом, проклятием, потому что отсюда вытекает чрезмерная зависимость экономики, роста экономики или вообще бюджета России от продажи газа, нефти и угля. 80% российских экспортов – это экспорт сырья. И поступления из этого где-то на 50% помогают финансировать государственный бюджет. Отсюда еще раз можно судить, насколько все российское государство и не только экономика зависит от экспорта сырья. И что касается теневых сторон, отрицательных сторон, нужно отнести то, что такая вот экономика, сырьевая экономика, является одновременно и монополистической, олигархной. Только 20% производится малыми и средними предприятиями, а в среднем промышленных государств в рамках ОСР это 60%, то есть 3 раза больше. Это показывает, насколько недостаточно развит пока средний предпринимательский класс в России. И насколько российская экономика еще характеризуется крупными компаниями, которые посредственно либо опосредованно контролируются государством. Приватизация в России была приостановлена в 2000 году, и сейчас есть даже растущая доля государственных компаний. Официально это где-то 35-40%, но есть официальная статистика, которая исходит из того, что где-то 50% экономики стоит под контролем государства. И когда Эллен Юбершер здесь выступила с вступлением, она уже сказала, что это в том числе является основой обогащения функциональных элит, то есть тех людей, которые в государственном аппарате имеют властные функции. Есть термин для этого, который очень может быть такой вот резкий, но некоторые говорят, что это режим клептократов, то есть систематическое присвоение общественного богатства политическими элитами. Сюда входит и юстиция, и органы безопасности, и другие, в общем-то, государственные органы. В индексе коррупции Transparency International Россия находится на 136-м месте из 175 исследуемых наций.
Здесь я вам хочу показать международное сравнение, цифры международного сравнения того, как сильно зависит экономическая сила определенных стран от добычи энергоносителей. Сначала мы видим на первом месте Республику Конго, и там это однозначно тоже проклятие, вот это богатство ресурсами, потому что она поддерживает систему варлордов, которые пытаются приватизировать эти ресурсы и обогатиться за счет их. Саудовская Аравия тоже ясно, Ирак, Иран, которые имеют очень высокую зависимость от нефти. И уже дальше идет Россия, почти 20% российского ВВП. Зависят от, то есть производятся из сырьевого сектора. Норвегия среди западных европейских стран стоит на довольно высоком месте благодаря богатым залежам нефти и газа. А дальше вы видите, что, например, в строке США, Великобритании и очень экстремального Германии сырьевой сектор, в принципе, играет, почти не играет роли в народной экономике. То есть вот это представление, что богатство сырьем производит благосостояние и экономический рост, это однозначно неправильное представление, потому что экономически высокоразвитые страны на данный момент развиваются не благодаря сырью, нефти, газу, углю, а благодаря инновации. Инновации и знания являются источником успешной и растущей экономики, народной экономики. Вот этот крен, который мы видим в российской экономике, можно показать тоже на другой статистике, например, на интенсивности CO2. CO2 – интенсивность ВВП, то есть сколько эмиссий CO2 высвобождается за $1 создания ВВП. И тут Россия стоит на самом последнем месте шкалы, то есть мы видим, что это очень CO2 интенсивная экономика, в отличие от Японии, Германии и США, которые производят только почти десятую часть CO2 на долю производимого доллара, например. Все это относится к образу проклятия. А тезис мой следующий, я хочу коротко его представить вам. Тезис мой заключается в том, что резервы сырья, особенно ископаемого, теряют в цене с двух сторон. С одной стороны, со стороны потребителей, благодаря очень сильного перепроизводства, особенно в секторе нефти и газопроизводства. Это связано с новыми методами производства, например, фрекинг, который сделал США к новым, дали новые возможности экспорта, например, когда цена нефти растет выше, чем 60 долларов за баррель, то можно применять новые технологии извлечения нефти. Это значит, что как только повышается цена на нефть, мы видим, что предложение тоже прыгает наверх, что приведет к тому, что цена на нефть будет сохраняться на одной величине, то есть стагнировать на величине, которая невыгодна для российской народной экономики. Можно исходить из того, что при цене 80-90 долларов за баррель Россия может рефинансироваться. А сейчас у нас примерно 50-55 долларов, и мы не можем исходить из того, что это изменится скоро. Это касается также и газа. Тут мы имеем не только новые методы экстракции, но, кроме того, технологию сжижение газа, то есть мы видим, что строятся терминалы по сжижению газа, и мы видим, что мы теряется зависимость от трубопроводов. Это значит, что развивается глобальный рынок продажи газа, который также давит цену вниз. Это одна сторона. Другая сторона — это старая идея о пик нефти.
То есть то, о чем зеленые всегда говорили, что будет, когда кончится нефть. Уже в 1972 году мы слышали прогноз, что нефть кончится. Это оказалось совершенно неверным прогнозом. Резервы выросли намного больше, чем спрос. То есть если мы увидим пик, тогда пик demand, а не сокращение предложения. И по двум причинам. С одной стороны, за последние 20 лет мы видим, что интенсивность потребления нефти развитых экономик снижается. То есть сокращается потребление нефти на единицу ВВП. Это связано с повышением эффективности в промышленности, но и повышением эффективности, например, автомобилей, других механических элементов. Плюс экологический фактор, который тоже обеспечит, по крайней мере, со стороны оптимистов, такое развитие, что потребность в ископаемом сырье будет сокращаться и дальше в будущем. Вспомним еще раз, какие были крупные послания Парижа в конце 2015 года. Сокращение потепление на меньше, чем 2 градуса, желательно на 1,5 градуса, потому что иначе будет каскадный процесс, который прибавит нам глобальное потепление до 3-4 градусов до конца столетия. Это значит, что до 2050 года мы должны сократить эмиссии на 50%. Это значит, нынешние эмиссии мы должны сократить на 50%. Для высокоразвитых промышленных стран это значит сокращение на 80-90%. И это значит дальнейшая декарбонизация нашего общества. То есть сокращение потребления ископаемых энергорезервов в сторону нуля. Не только в энергетическом секторе, но это касается тоже химической промышленности, например. Касается сельского хозяйства и других областей промышленности. Это значит, что самая большая часть известных нам сегодня ископаемых резервов сырья должны остаться в земле. Примерно 80-90%. Ученые четко это могут рассчитать. Например, если у нас будет бюджет CO2 в размере примерно 800 миллиардов тонн, если мы хотим сократить потепление до ниже, чем 2 градуса, тогда мы можем употреблять только малую часть известных, разведанных на сегодняшний день ископаемых сырьевых ресурсов. Это означает драматичную девальвацию цены этого сырья, которая приводит к тому, как развиваются народные экономики, например, в Саудовской Аравии или в России, и как зависимы они от ископаемого сырья. Что касается всего человечества, это, конечно, огромные затраты сил не использовать существующие энергорезервы, для которых есть технологии разведки и извлечения, но не использовать их. Это экстремально сложная задача для человечества, и это предполагает и технологическую революцию в области возобновляемых энергоресурсов, но это означает также очень дальновидную политику, которая создает соответствующие экологически сдерживающие человечество рамки. Но хорошее видение, если смотреть со стороны климатических интересов, и плохое видение для российской экономики, это, в принципе, то, что поворот энергетической политики уже начался. А именно в 2014 году, когда во всем мире, а не только в высокоразвитых промышленных странах, было вложено больше инвестиций в возобновляемые энергоносители, чем в ископаемые, включая нефть. Это значит, что мы уже раскачиваемся от
ископаемого сырья к возобновляемым. Мы видим это очень хорошо на этом слайде, что развивающиеся страны уже очень сильно догнали развитые, что касается инвестиций в зеленую энергетику. Это уже не монополия, не область богатых, развитых, а наоборот, в развивающих странах мы наблюдаем очень сильное движение в направлении зеленой энергетики. Когда мы спрашиваем, почему, то на это есть не очень простой ответ. Это не только осознавание необходимости сдерживания изменения климата, а здесь речь идет об экономии, о затратах. Мы за последние 10 лет увидели драматическое сокращение затрат на извлечение энергии из ветра и солнца. Например, между 2009 до 2014 мы увидели сокращение затрат на извлечение фотовольтаики через гелиоустановки на 80% и из ветроэнергетики на 60%. Простите. То есть для многих стран и регионов инвестиции в зеленую энергетику сейчас являются более выгодными в экономическом смысле, чем инвестиции в извлечение нефти, газа и угля. Это, по крайней мере, касается производства энергетики, производства электричества. Но мы видим другой процесс, а именно в транспортном секторе. И это, конечно, ключевой вопрос для нефтепромышленности, то есть декарбонизация транспортной индустрии уничтожит самый большой рынок для нефтепромышленности, а именно бензин и дизельное топливо. Электромобильность с ее разными технологиями, например, ретехнологии или водородные технологии. Во всяком случае, это технологии будущего не только для автомобилей, но и для железнодорожного сектора, для самолетов. То же самое касается зданий. Для отопления зданий все еще применяется нефть и газ, но это будет сокращаться или благодаря экономия энергии, благодаря домам, которые производят больше энергии, чем потребляют, это с новыми технологиями уже возможно, или благодаря технологии, которые потребляют и холод, и тепло, что технически тоже уже возможно. Хороший месседж, который может нам показать, что это развитие является шансом, не только потерей для кого-то, но и шансом и переходом в новую эпоху, связано с тем, что эта трансформация будет связана с огромным ростом инвестиций. То есть экологическое обновление наших городов, новый транспорт, новые технологии в разных областях требуют намного больше инвестиций, чем сегодня. Это значит большой импульс для развития исследований, инноваций. И это значит, что мы переходим в эпоху нового зеленого экономического чуда, благодаря которому будут производиться больше рабочих мест, будут расти благосостояние. То есть это не политика оздоровления благодаря сдерживанию росту, а наоборот. И если посмотреть, кто дает импульсы для этой зеленой революции, для фундаментального изменения технологий производства, о которых мы сейчас говорим, то с одной стороны, это, конечно, политика защиты наших глобальных сокровищ, как климата, воздуха, воды, защита денег, сдерживая или стандарты эффективности для машин, для оборудования, для электроприборов. Кроме того, импульсом также являются компании, предприятия. То есть это в их интересах, потому что развивается инновационный сектор предпринимательства, а именно инновационного предпринимательства.
У нас, например, 80% инноваций производятся в секторе предпринимательства, а не в секторе науки. И если, например, предположить, что в России или в Китае существует воля на экологическую переструктуризацию, то для этого нужны открытые рынки и хорошо развитые малые и средние компании. Четвертый фактор – это, конечно, наука и расследования, и разработки. Для меня это значит, что предпосылкой должна быть свобода исследования и конкурентность в области науки, а не привязка науки к государственному регулированию. Еще один фактор, и, по-моему, очень важный – это здоровое, живое, критичное гражданское общество, которое способно давить на свои правительства или на предприятия, на компании, на бизнес, и которые производят социальные инновации, как, например, каршеринг или все это движение по сокращению потребления мяса из-за массового выращивания скота и так далее. То есть это не только процесс топ-даун, это и процесс наоборот, снизу вверх. И поэтому я уверен в том, что экологическая трансформация пойдет на благо для российской экономики. Это не только технический, не экономический процесс, но я уверен, что он также будет связан с глубокими реформами и политическими относительно правового государства и, конечно, приобретение свободы гражданскому обществу. Спасибо вам большое. Спасибо, Ральф, за введение в эту тему. Мы слышали, что, с одной стороны, перспективы, если сразу же перенести все это на российскую экономику, скорее не слишком веселые, то есть стагнация цен на нефть и газ, сокращение спроса, наверное, поэтому сокращение экспорта. Но, с другой стороны, в этом проклятии, о котором мы уже говорили, есть шанс модернизации. Сергей Бабилев, это сейчас был общий доклад. Сейчас попрошу вас более точно раскрыть, как вы видите ситуацию в России, какие там условия, какой потенциал есть в России для модернизации. Спасибо. Уважаемые коллеги, во-первых, спасибо за приглашение. Я приезжаю не только рассказать то, что я думаю, но мне очень интересно и тоже общаться со своими немецкими коллегами и, так сказать, получать какие-то новые знания. По крайней мере, я профессор Московского университета. У меня есть список литературы для ленивых студентов, я подчеркиваю, для ленивых студентов, те, кто не любят читать на английском, на немецком. И вот в этом списке для ленивых студентов есть две книги уважаемого господина Фюкса «Зеленая экономика», по зеленой экономике, да. И вторая книга Эриха фон Вайзекера «Фактор 5», то есть это доклад Римскому клубу. Так что, мне кажется, это замечательные книги, которые переведены на русский, и мне очень помогают. У меня очень мало времени, так что я как бы выделю три блока в своих комментариях. Первый блок – это по поводу идеологии экологической модернизации в России. Второй блок – это по поводу тех конкретных механизмов и инструментов, которые есть в России для экологической модернизации. И третий блок – какие проблемы, препятствия есть для экологической модернизации в России. Начну я с оптимистичного. Идеология экологической модернизации, концепции экологической модернизации. В этом году в России год экологии. Я считаю, мы имеем такие два очень интересные документа. Первый документ – это январь, поручение президента
Вот как раз, если так и можно сформулировать, там длинное название, там по учету интересов экологическому развитию, с учетом интересов следующих поколений. Но на самом деле это поручение президента, правительству и министерствам по экологической модернизации. Так получилось, да, и второй документ, я про него говорить не буду, это концепция экологической безопасности. Апрель 2017 года, но он более общий такой, концептуальный. А мне ближе вот первый документ, это поручение президента. Я просто участвовал вот в прошлом году в группе экспертов, которые готовили документы для Государственного совета России. Заседание состоялось в декабре. Госсовет, Государственный совет, это вот объединение президент, премьер, члены правительства, губернаторы, российские лидеры партии. И вот на основе этого заседания уже были сделаны поручения президента. И вот у меня, когда вот мы с группой, там у нас было достаточно мало, как бы сказать, коллег, у нас всегда было такое сомнение, что войдет в результате, вот выход, какой выход будет вот нашей работы, заседания Госсовета. А потому что мы постарались как раз показать как бы концепцию и идеологию экологической модернизации в России. Что вот на ближайшие 20-30 лет, что можно сделать в России. И была очень большая опасность, что в заключительные документы войдут вот некие, так сказать, вот общие фразы, что вот надо бороться с отходами, с загрязнениями, и не будет вопроса, на самом деле, о будущей модели, о новой модели развитие для России. Вот на самом деле это, по-моему, принципиальный вопрос, потому что общепризнано, вот профессор Фюкс очень хорошо показал, что вот эта экспортно-сырьевая модель России себя уже исчерпала. То есть это тупиковая модель, антиэкологичная, антиустойчивая. Но, честно говоря, вот что-то такого нового и красивого я не видел, и поэтому мы постарались вот предложить, так сказать, некую новую модель. И я вот каждый раз, так сказать, повторяю, что я очень благодарен экспертам в администрации президента, спичрайтеру президента. На самом деле все, о чем мы написали в нашем докладе, говорю, мы ученые, оно вошло и в выступление президента, и в поручение президента. В результате мы имеем документ, который в России может понять, ну вот, я даже не знаю, даже не все ученые-экономисты, наверное. То есть вот поручение президента, там есть совершенно замечательные, как бы сказать, установки. Переход к модели экологически устойчивого развития. Разработка индикаторов устойчивого развития. Мой любимый пункт. Разработка механизма компенсации платежей за экосистемные услуги. Ecosystem pay services. То есть вот, вот, ну и много других очень интересных слов. Так что вот мне кажется, это было вот очень интересно и полезно вот с точки зрения определения вот такой идеологии будущего. Там очень интересные пассажи, наверное, это мы будем говорить по поводу энергетики, возобновляемых источников энергии, о том, что необходимо считать, например, когда мы говорим о климате, поглотительную способность лесов, болот, экосистем России. То есть вот в научном плане, мне кажется, очень интересный документ. А второй вот блок – это вот те конкретные механизмы, инструменты, которые сейчас есть в России и которые практически нужно уже готовы для того, чтобы их запустить. Вот, ну я уже с утра говорил, я прошу прощения перед коллегами, я, может, повторяюсь. Есть, значит, такая концепция наилучших доступных технологий, по-английски это звучит best available technology. За последние 20-30 лет это была основная концепция в Европе. Это технология, которая минимизирует экологическое воздействие и в то же время и экономически приемлема. То есть она как бы достаточно дешевая, чтобы ее можно было использовать. И вот важная черта, конечно, экологическая.
Россия взяла европейский опыт. Последние 3 года в России разрабатывались, когда это была копия европейских справочников, когда это было что-то новое. И вот к 1 января, через 2 месяца 2018 года, в России должно быть опубликован 51 справочник по наилучшим доступным технологиям. То есть это справочники охватывают фактически всю экономику и говорит о том, какие технологии будут приниматься и какие являются, вот, как бы сказать, главными с точки зрения экологической модернизации. Второе очень важное направление, на мой взгляд, это попытка, вот то, что я говорил, кстати, это есть вот в поручениях президента, система индикаторов экологически устойчивого развития. Вот на самом деле в России понятие устойчивого развития, sustainable development, достаточно экзотично, и если кого-нибудь спросить вот из чиновников, что такое устойчивое развитие, он ответит, это рост экономики, базирующийся на росте валового внутреннего продукта. Все. То есть, когда вы говорите в России, что вы разрабатываете индикатор устойчивого развития, это тоже очень такой довольно неоднозначный вопрос. А сейчас в России вот уже заканчивается работа по адаптации. Я думаю, все знают, вот 2015 год, конференция ООН, повестка дня на 2030 год. И в том числе цели устойчивого развития. 17 целей, свыше 160 задач, свыше 230 индикаторов. А вот этим сейчас занимается Российское статистическое агентство. Я надеюсь, что уже в начале следующего года мы будем иметь систему целей, задач, индикаторов, которые будут адаптированы для России. Ну и третье, на мой взгляд, очень важное направление – это вот различного рода углеродные сюжеты. Еще в 2014 году было решение о вот методиках расчета, так сказать, вот углеродный след, выбросы парниковых газов. А сейчас, вот как я уже говорил, это будет сделана оценка экосистем по поглощению парниковых газов. Так что мне кажется, что уже тоже вот в следующем году Россия будет обладать инструментарием и расчетом, и знанием конкретных цифр. Как вот считать конкретные вот эти сюжеты, связанные с углеродными механизмами. Но далее я перехожу к третьему, так сказать, вот менее оптимистичному, наверное, части своего выступления. Вопрос номер один. Вот на самом деле, зачем России нужна экологическая модернизация? Я думаю, если вот опросить чиновников вот в Министерстве экономики, Министерстве финансов, энергетики и так далее, она им не нужна, как бы. Вот они и слов таких не знают. Вот я говорил, там индикатор устойчивого развития, экосистемные услуги. Вот наша коллега после перерыва из Китая, вот зеленый ВВП. То есть на самом деле это вещи, которые радикально меняют систему принятия решения. Понятие о том, что такое хорошо в экономике, что такое плохо. Если мы добавляем, например, экологическую часть, а туда входит огромная часть, связанная со здоровьем населения, то мы должны принимать абсолютно другие решения. Вот у нас тоже одним из предметов гордости авторского коллектива, вот тот, который разрабатывал, значит, материалы к заседанию Госсовета, значит, наш президент сказал вот в декабре, что ущерб от загрязнения окружающей среды может составлять до 6% валового внутреннего продукта. И если мы учитываем здоровье населения, то для отдельных регионов до 15% валового регионального продукта, учитывая ущерб для здоровья. То есть у нас совершенно возникает другая действительность. То есть действительность 1-2-3% ВВП. Я надеюсь, моя китайская коллега тоже, так сказать, обругает этот показатель. Мне кажется, это очень вредный показатель для России, что чем больше вы истощите природных ресурсов, чем больше вы загрязните свою окружающую среду, тем лучше у вас будет показатель валового внутреннего продукта.
И вот на этой основе сейчас у нас в России разрабатываются планы на 2030 год. Вот мой коллега будет говорить про энергетику и так далее. То есть это абсурдный показатель для стран с большим природным капиталом и, как бы сказать, наличием социальных проблем. Я уже боюсь, у меня со временем совсем плохо. Второе, значит, тоже объективный фактор – мощнейшая инерция экономики, общества. Вот та модель, о которой я говорил, экспортно-сырьевая модель, она же еще начала закладываться в советские времена. Нефть, газ, уголь, алмазы, металлы, алюминий – быстро добыли, быстро продали, и как бы вот эта инерция, на мой взгляд, зачем ее менять, и чтобы ее менять, на самом деле, когда мы говорим про экологическую модернизацию, нужны, конечно, огромные усилия, не только на практике, но и в головах. А третья очень важная проблема – это кризис и правительство. То ли вот сейчас до сих пор не очень понятно, то ли Россия в кризисе, то ли вот сейчас данные 2017 года, говорят, вот чуть-чуть получше показатель валового внутреннего продукта, инвестиций, но тоже непонятная ситуация. Но ясно, что для правительства проблемы экологической модернизации, которые, если мы говорим, а климат там вообще, вот смена вот, наилучшей доступной технологии, все это требует десятилетия. К сожалению, наше правительство пытается только сейчас бороться с кризисом. Большой бизнес. Вообще бизнес. Вот я участвовал в очень интересных дискуссиях, когда готовились документы по вот Best Available Technology с представителями Российского союза промышленников и предпринимателей. Вы знаете, в России мы называем это, так сказать, союз олигархов. Это самые богатые люди России. Вот я вам точно скажу, что им экологическая модернизация не нужна. Да, значит, ну, единственный олигарх – это Дерипаска, если кто-то знает, потому что свой алюминий он получает, как бы сказать, из чистой энергии ГЭС. А, ну и в заключение вот два очень важных пункта, на мой взгляд. Проблема общественности. К сожалению, в условиях падения реальных доходов, честно говоря, ждать широкую поддержку населения, кризис, снижение зарплат, доходов, ждать широкой поддержки экологической модернизации сложно. И шестой, мне кажется, очень важный пункт связан с санкциями. Вот этого слова еще не звучало. Если мы говорим о технологической революции в России на базе вот этих Best Available Technology, а откуда в России возьмется вот для 51 справочника по отраслям и видам деятельности столько нового экологически, так сказать, приемлемого оборудования? Так что, на мой взгляд, это тоже очень большой тормоз вот для при обсуждении наших проблем экологической модернизации. Так что в качестве заключения, на мой взгляд, в России более-менее понятна идеология экологической модернизации, понятно в общих чертах механизмы, которые должны быть запущены, вот практические механизмы. Но абсолютно нет ясности, кто должен запустить эти механизмы и кто будет поддерживать вот то, что эти механизмы экологической модернизации будут запущены. Спасибо. Herzlichen Dank. Один уточняющий вопрос, с вашего позволения. Вы сказали, что нужно давление или со стороны политики, или общества. Как вы на данный момент оцениваете международное экономическое давление? Россия является частью глобализационных процессов, и особенно после распада Советского Союза Россия стала еще больше часть глобального мира. Россия хочет быть глобальным действующим лицом, актором на глобальном рынке. Для предприятий, для компаний, которые хотят быть международными, для них это является привлекательным моментом, или они понимают, что нужно соблюдать определенные экологические стандарты, чтобы вообще быть активным на глобальном международном рынке? Вопрос. Вот через месяц мы будем
публиковать очередной доклад по человеческому развитию вот, в рамках аналитического центра при правительстве. У нас есть такая структура. Мы каждый год выпускаем такой доклад. И он будет посвящен как раз году экологии в России. И там будет очень хорошая глава. Вот я надеюсь, мой коллега Книжников про нее расскажет. Что в России, как бы сказать, есть разные драйверы. Есть внутренние драйверы и внешние драйверы. И сейчас, конечно, вот внешние драйверы для экологической модернизации сильнее. Если мы возьмем нефтяные компании, газовые, металлургические, лесные компании, сырьевые компании, практически у всех у них есть соответствующие экологические сертификаты. То есть они понимают, чтобы что-то продать, надо иметь, так сказать, вот экологический лейбл. Так что на самом деле это очень важный, существенный внешний, как бы сказать, такой механизм давления на экологизацию внутри страны. Большое спасибо. Эллен фон Цитцевиц, мы только что поговорили с вами, и вы говорили, что и в России внутри есть драйверы для экологической модернизации. Какие это, по-вашему, какие группы лиц, например? Большое спасибо фонду имени Бёйля и обществу по исследованию Восточной Европы. Большое спасибо господину Фюксу и Бобелеву за очень интересные доклады. Я уже 2,5 года наблюдаю над ситуацией. Ну, конечно, интересно, из какой перспективы смотришь. Может быть, это связано с тем, что мы и разочаровываемся ситуациям или сценариям, которые были еще 10-20 лет тому назад и не оправдали себя. То есть мы видим, что область экологическая, область в России очень хорошо динамично развивается, и это область, которую мы очень сильно поддерживаем именно в очень сложные времена между Россией и Германией. Мы вкладываем 29 миллионов евро в экологические процессы. Мы сотрудничаем с различными экологическими и организациями, и компаниями в России. Мы, например, поддерживаем проект по развитию справочников по лучшим best available technology, лучшим технологиям. Кроме того, область, о которой мы не, или тема, о которой мы не поговорили, это, конечно, недостаток доверия экономике, потому что инвестиции в экологии нуждаются в дальносрочной перспективе. Для многих компаний это сложно получать кредиты, потому что банки ожидают возврат средств от 2 до 5 лет, но здесь мы сталкиваемся тоже с положительными импульсами. Мы провели первую большую конференцию по зеленому финансированию, на которой присутствовал министр экологии и целый день провел с нами. Есть инициатива Думы по теме зеленого финансирования. Существует несколько российских крупных банков, которые добровольно предоставляют средства на зеленое финансирование. Тут даже не хватает проектов. Банки очень открыты для этой темы теперь. Мы говорили об энергетическом секторе, который является ключевым в России. И если посмотреть на то, мне это очень было интересно, что сказал Ральф Фюкс. 80% ВВП — это из сырьевого сектора, а 15% ВВП стоит окружающая среда. То есть я вижу очень большую динамику. С 2015 года мы видим развитие зеленой энергетики, есть законопроектики. Цель сейчас 4,2% до 2020 года, особенно из ветра и солнечной энергетики. Росатом, Фататом, но и Энель являются драйверами. Мы надеемся, что и Германия сможет тут и сыграть им роль. И что очень интересно, это что такие классические предприятия, как «Газпром», которые еще 2 года тому назад очень сопротивлялись этой теме, сейчас начинают строить крупные ветропарки. «Лукар Ойл» строит крупную гелиоустановку. И мы видим, что интерес растет даже без давления извне. И в другие области, о которых мы не говорили, мы тоже видим большую динамику. Например, область утилизации мусора. Мы исходим из 22 000 крупных нелегальных полигонов, в том числе промышленных масштабов. В Петербурге есть большая проблема, в Красном Бару, например,
выходят из полигона очень ядовитые отходы в Балтийское море. Мы видим, что сейчас вступил в силу новый закон, и тут ищутся меры, и мы как в рамках нового федерального правительства тоже будем применять новые меры и новые возможности влияния. Я вижу в экономике большие возможности. Кроме Русала, например, я бы назвал Виктора Вексельберга Анатолия Чубайса. И, может быть, мы можем больше даже перевести на нашу сторону, перетащить на нашу сторону больше людей в области газопроизводства. Вы считаете, что это централизированный импульс модернизации, который сейчас идет из Москвы, из Петербурга, или видите ли вы импульсы, которые исходят из регионов российских? Я вижу, что существует новая административная элита и в центральных министерствах, но и в регионах. То есть мы видим новых молодых губернаторов, которые часто имеют образование западноевропейское, которые говорят на иностранных языках, то есть и у которых очень большие амбиции изменить систему. Тут стоит вопрос, смогут ли они побороть старую систему или смогут ли они действительно дать новый импульс и изменить систему. Большое спасибо. Я хотела бы вернуться к вопросу большого усилия о том, что человечество должно верить в модернизацию. То есть должна быть, конечно, политическая волость, но должна быть и воля общества, и готовность общества. Может быть, вы знаете слова Гледстоуна, что политик думает о следующих выборах, а государственных деятелей о следующем поколении. Конечно, теперь Владимир Путин, сотоварищи должны думать о следующих выборах. И мы, конечно, знаем, что российское правительство тоже зависит от согласия гражданского общества. Вы сказали, что экологическая модернизация требует времени, 10 лет, например. Какие плюсы можно предложить населению и объяснить населению, которые будут видны населению, а именно в этом поколении, а не только в следующем? Сергей Бабилев, вам вопрос. Вот очень сложный вопрос. Вот тут есть целый ряд, так сказать, объективных факторов. Мне кажется, самый большой плюс, вот я экономист, абсолютный прагматик, но мне кажется, самый важный плюс – это здоровье людей. Ваше здоровье, здоровье ваших детей, ваших внуков. И вот здесь у нас, проблема, как идентифицировать и выделить, что вы живете в грязной окружающей среде, и как это на вас влияет. И в том числе, как я экономист, я должен, сколько это стоит. Вот я забегаю, так сказать, во вторую часть дискуссии. Вот, может быть, мой китайский коллега меня поправит. У меня сейчас китайский аспирант на нашей кафедре. Она нам сказала, что есть вот исследование сейчас ВОЗа, значит, Всемирной организации здравоохранения. Китаец, живущий в чистом небольшом городе, живет на 5-7 лет дольше, чем китаец, который живет в Пекине и Шанхае, ну, в крупных городах. То есть, понимаете, это всегда цена экономического роста и развития. И поэтому, вот, на мой взгляд, самый большой плюс, вот если это, кстати, в России, вот спасибо коллеге, вот на самом деле в регионах огромное количество примеров экологических протестов, движения за чистое производство. Как раз вот мне кажется, что население понимает и в первую очередь заботится о своем здоровье. Вот сейчас огромные дискуссии, вот у нас шли о заводах, сжигать отходы, не сжигать. Там же огромный шлейф, так сказать, непонятных диоксинов и так далее, который вредит здоровью. Так что, по-моему, это вот очень важный аргумент, который можно использовать вот в дискуссиях населения. Vielen Dank. Bevor wir jetzt gleich freigeben, auch für... Большое спасибо. Перед тем, как мы откроем подиум для дискуссии с вами, дам слово еще раз Ральфу Фюксу. Хочу сказать еще 2-3 слова, 3 реплики относительно того, что до сих пор было сказано. Прокомментировать. Я-то вообще всегда экологический оптимист. Но я хотела бы немножко влить пару капель воды в ваше вино оптимистического ожидания.
Давайте подумаем, какие есть сдерживающие факторы для экологического развития в России. Несколько были уже названы, но посмотрим поподробнее. Госпожа фон Цитцевец сказала, что мышление настроено на очень краткие сроки. То есть return on investment, возврат инвестиций ожидается в течение 2-3 лет. Это, в принципе, то, что, как живет система российская. И это не только связано с кредитной политикой банков, но это тоже связано с нестабильностью, незащищенностью личного имущества, особенно для малых и средних предприятий. Если вы знаете, что в тот момент, когда вы становитесь успешными, из государственного аппарата может произойти атака на вас с целью перенять, отобрать у вас вашу компанию, то, конечно, никто не будет инвестировать. Второе. Энергетическая и климатическая политика очень неамбициозная. То есть 4,2% возобновляемой энергетики, то есть без гидроэнергетики, а только гелию, только солнечная и ветровая, это, конечно, смешно. Это не может быть драйвером структурных изменений. Параллельно строятся очень крупные новые заводы, перерабатывающие уголь. То есть мы в России очень далеки от действительно направления в сторону поворота энергетической политики. Кроме того, фактор олигополия в энергетическом секторе. Но это интересно. Может быть, там будет раздифференциация. У нас была очень интересная дискуссия с «Газпромом». Это была премьера в рамках Петербургского диалога, а именно рабочих групп экологии, рабочих групп совместно экономики. «Газпром», например, рассчитывает на то, чтобы получить шансы благодаря политике, которая направлена на сокращение выбросов СО2, потому что они исходят из того, что газ заменит уголь крупномасштабно. И что газ в химической промышленности, например, через пару лет заменит нефть. То есть они исходят из того, что газ будет расти, в том числе и в транспорте. Они мечтают о том, что будет газовый, что автомобили будут на газе ездить. Они строят новые газовые заправки и так далее. То есть они воспринимают себя партнером развития. И на другой стороне, чем нефть и уголь. При этом мы должны понимать, что нефть для экспорта намного важнее, чем газ. И нефть для России является главным источником обогащения государственного аппарата. То есть тут у меня фантазии не хватает, чтобы представить себе, что властвующие элиты сами отрежут себя от источника своего финансирования. Это можно себе только представить при расколе экономических элит. А последний момент. Вот такие люди, как Медведев, например, уже минимум 15 лет говорят о том, что вот эта ресурсозависимая экономическая модель должна быть изменена, надо двигаться в сторону инновации, с этим надо бороться. И мы спрашиваем, а почему в практике это пока не имело результатов? И тут мы опять возвращаемся к этому целевому конфликту или конфликту интересов, который связан с нынешней политической системой в России. И с тем, что не хватает несколько центральных условий для успешной борьбы с коррупцией, для усиления инновационной политики. Например, независимая юстиция, которая, в которую можно прийти и отвоевать соблюдением экологических норм, которые существуют на бумаге, но которые в реальности никто не соблюдает. Или бороться с коррупцией, например, через критические СМИ или через критическое и независимое гражданское общество, которое способно устроить скандалы. Это же не поддерживается политикой, а наоборот
сдерживается политикой на корню. И поэтому я не думаю, что мы имеем повод общаться о экологической трансформации в России без общения о политической трансформации в России. Да, к этому вопросу мы потом еще вернемся, но я думаю, что то, о чем вы сейчас, что затронули вы, то есть правовая безопасность, правовая стабильность и независимая юстиция, мы можем исходить из того, что этого у нас в ближайшее будущее не будет. Это мой прогноз. Что это значит? Мы можем сказать, окей, значит, нам придется подождать, пока эти политические процессы действительно пойдут. К вам вопрос, госпожа фон Цитцевец. Вы знаете и российскую администрацию, и правительство. С какими аргументами вы можете объяснить, насколько важна и релевантна эта экологическая модернизация? Но я получаю очень положительные резонансы. Мне это важно сказать. И мне важно сказать, что диалог очень важен. Многие документы не переведены на русский. Мы уже 2 года переводим отчет Global Status по экологической энергии. Это очень важно, потому что во многих министерствах не работают еще люди, которые читают по-английски. Это важно предоставлять глобальные инструменты. Завтра у нас, например, с германским, российским энергетическим министерствами будут дискуссии о возобновляемых энергоисточниках в России. Это было запрошено с российской стороны, которая хочет получить больше источников и технологий по возобновляемым энергоисточникам. То есть я и в Министерстве экономики, энергетики, окружающей среды, и часто даже в Министерстве иностранных дел, который самый сложный, сложное министерство в России, но я вижу большую открытость для диалога именно на эти темы. Большое спасибо. Вопрос состоит действительно в том, мы уже несколько раз слышали, концепции-то много. Существует ли и насколько воля для реализации их? А если есть воля, то у кого-то, то насколько политическая система дает сейчас свободу для реализации этой воли. И вот это я уже хочу спросить и открыть форум для публики. Представьтесь, пожалуйста, и задавайте вопросы, пожалуйста, коротко. Сейчас будет микрофон. Вот, поднимите еще раз руку, пожалуйста. Профессору Бабулеву, поэтому я буду говорить по-русски. Профессор Бабулев, у меня к вам 2 коротких вопроса. По-моему, мне очень интересно узнать ваше мнение по этому поводу. Первое, какую позитивную тенденцию вы видите со стороны политической элиты России в развитии сектора возобновляемых источников энергии? Вообще, есть ли продвижение общее? И вопрос такой больше, имеется ли вообще какая-то тенденция и развить следующие 5 лет, 10 лет, что в России на самом деле этот сектор будет воспринят серьезно и будут инвестиции не со стороны внешних игроков, а именно внутренних, самих бюджетных ресурсов. А второй вопрос, как вы считаете, имеется ли возможность в ближайшем будущем, что администрация Путина, возможно, вернется, то есть вернет Россию в качестве члена энергетической хартии? А если нет, то как вы считаете, какова была причина России выхода из энергетической хартии? Спасибо. Мы собираем вопросы. Может быть, еще желающие? Вальтер Каспар, German Watch. Прекрасная дискуссия. Прекрасная, очень дифференцированная, очень спокойная дискуссия. Мне нравится. Спасибо за эту атмосферу. У нас в последние годы было слишком много эмоциональности. Поэтому спасибо за спокойствие. Мой вопрос касается всех 3 выступающих. Но может быть, я подхожу еще более широко, задавая не только вопрос, что возможно в России, а где есть
отдельное видение, представление. По-моему, модернизационная идея в России может найти большинство не только через отдельные группы интересов, но и через идеи, через мечты, если так хотите. Анатолий Чубайс, Роснано, он разработал такие нанотрубочки и выступал с такими вот мечтательными речами, и у него получилось неплохо. Или российская силиконовая долина под Москвой, и другие такие инициативы, другие начала. И вот мой конкретный вопрос. Какие можно придумать идеи в качестве примера? Может быть, они даже существуют уже в России. Может быть, и в Германии они есть, а Россия могла бы принимать участие, экспортировать их. Отдельные технологии или, может быть, целые экономические отрасли, современные, без углеродов, может быть, даже ядерные, кто знает, да, может быть, там есть какие-то изобретения, кто знает, где Россия могла бы лидировать для всех глобально. Спасибо. Ваше предложение без микрофона остается неуслышанным. Меня зовут Юдит Кирш, я работаю для берлинской ДПА, германо-российский обмен, ДРА. И мы работаем с партнерами в России, в том числе по вопросам климата, защиты экологии. А сейчас мы хотим инициировать проект или начинать диалог, насколько, скажем, образовательный сектор подготовлен работать в направлении зеленой энергии и модернизации. Как вы видите это? Насколько образовательный сектор, вузы, училища, насколько они вообще готовы здесь перейти в своем преподавании на возобновляемые энергии? И где здесь есть необходимость, может быть, вступить в диалог с экономикой? Спасибо. Я предоставляю возможность для ответа. Пожалуйста. Сергей Бабылев, некоторые вопросы были прямо ваш адрес. Уважаемые коллеги, я так понял, у меня 4 вопроса. Значит, я с радостью готов сообщить, что мой коллега Михаил ответит на вопрос по поводу выхода России из энергетической хартии. Значит, вот. А на остальные 3, вот возобновляемые источники энергии, вот на самом деле это сейчас очень такая бурно обсуждаемая тема в России. И мне кажется, это скорее вот микроуровень очень имеет большие перспективы на микроуровне. Вот у меня есть хороший знакомый, 70% территории России не имеет централизованного электроснабжения. То есть на самом деле, вот, как бы сказать, мы обрекаем людей, вот, которые там, правда, их не так уж много, на низкое качество жизни. Вот у меня есть замечательный знакомый в Алтае, он сельский фермер. У него большое стадо там коз, коров. Он купил, к сожалению, в Китае солнечные батареи и счастлив. У него есть интернет, электричество, у него все. Вот он живет в горах Алтая, и он живет как современный человек. Так что для меня проблема вот возобновляемых источников энергии – это во многом социальная проблема. На 70% территории России люди должны жить в 21 веке. Вот следующий, третий, четвертый вопрос я объединяю. Вот примеры успешности, где могут быть России, и вот проблема образования. Мы в моем родном Московском университете создали первый в стране пример совместной магистратуры экономического факультета и биологического факультета, то есть биотехнологии. То есть это первый пример в стране. И когда я слушаю, о чем говорят вот и преподаватели, и студенты, говоря о биотехнологиях, в Московском университете очень хороший блок естественных факультетов. Биологи, физики, химики. Фантастические открытия, фантастические перспективы. Вопрос, опять же, денег. Кто это будет поддерживать? К сожалению, в России, как бы сказать, очень хорошо с идеями,
но гораздо сложнее с их реализацией. Вот, не знаю, может, это свойство национального менталитета, вот, но, тем не менее, я говорю, вот у нас в университете в этом отношении с образованием все хорошо. И примеры успешности, вот, когда мы говорим о России, вот, мне кажется, замечательный пример Томской области. Вот, может, кто-нибудь был в Томской области? А еще вот лет 10-15 назад там была такая программа, они первыми в стране создали, например, свою систему индикаторов устойчивого развития. Экономические, социальные, экологические. Правда, злые языки в то время говорили, что, конечно, там у них немцы во главе Томской области. В то время губернатором Томской области был Кресс. А вице-губернатором, вот мой хороший друг Адам, он отвечал за всю экологию. И на самом деле, вот для меня пример Томской области очень хороший. Там вот на самом деле мы видим, что могут делать. Там мощнейший Томский университет. В городе Томске каждый пятый житель – это студент. То есть мощнейший научный кластер. И поэтому, вот я говорю, потенциал есть, но вот... Как его использовать, это вот большой вопрос. И, так сказать, конечно, в том числе помощи. Потому что вот тоже было очень хорошо сказано, вот этот проект наилучших доступных технологий, Best Available Technology, это спасибо немецким коллегам, это вот проект, который с самого начала очень хорошо поддерживался немецкой стороной. И вот все эти справочники тоже благодаря, так сказать, вот поддержке немецкой стороны. Vielen Dank, Ellen von Zitzel. Пожалуйста, Эллен, я хотела бы добавить по возобновляемым, потому что последние полтора года я интенсивно занималась этими вопросами. Конечно, Россия – гигант нефти и газа, но там самые крупные ресурсы в мире. Высшая школа экономики, ваши коллеги, подсчитали, что где-то 2000 гигаватт потенциальной ветроэнергии, солнечной энергии в России. И консервативно 5-7% сегодня экономически используется. То есть это 1000 гигаватт плюс, да? Сейчас цель правительства 5,6. Вот какой разрыв между тем, что сегодня экономно возможно, и возможной целью. 5,6 гигаватт – это тоже ничто, то есть это уже что-то. И что меня очень впечатляло, в этом году впервые были недели энергетики или энергии в России, и это было такое престижное мероприятие, где Россия хотела показать миру, что возможно. Король Саудовской Аравии, государство ОПЕК присутствовали. И была панельная дискуссия с президентом. И на панельной дискуссии был приглашен генеральный директор ОПЕК, генеральный директор газоэкспортирующих государств и генеральный директор ИРЕНЭ. Это Международное агентство возобновляемых энергий. Я бы два года тому назад не могла бы себе представить, что они на одном уровне равноправно приглашены вместе с президентом России. То есть это вполне качественное развитие данной темы. Это уже не нишевая тема или алиби-тема. Нет. И хорошо, когда экономика занимается этим. Может быть, это пока еще мечта. Back-to-back мы делали как раз то, о чем вы говорили, господин Бобелев. У нас был свой круглый стол с губернатором из Якутии, из Мурманска и с другими. И подписали меморандум взаимопонимания с отраслью фотовольтайки, ветровой энергии. Значит, мы хотели разрабатывать островковые решения. Потому что это, конечно, не просто очень большие климатические вызовы. И вместе с вузом, по-моему, здесь прекрасно было бы работать, вот, разрабатывать такие островковые решения, в том числе в экстремальных климатических условиях. И в том числе для Европы интересно было бы сочетание газовой энергии и ВИЭ. Тут Калининград мог бы быть хорошим образцовым регионом, где можно разработать просто образцы и показать, демонстрировать, как это можно. И потом сжиженный газ – это последняя идея сейчас от меня. Возможно, это не идеально для климата, но все-таки по сравнению с углем это уже прогресс. Либо перемены в транспорте, корабли, использование
ледоколов в Арктике, который работает на жижем газе, это, конечно, намного лучше, чем на мазуте. Так что и здесь, я думаю, это темы, которые экономически интересны для российского бизнеса и которые тоже имеют плюс для климата. А что касается образования, хотела сказать, что есть программа прекрасная института Гёте, экологическая программа, и она работает успешно. Есть прекрасные университеты. МГУ, конечно, Москва, понятно, но можно ехать и в сельские местности, и там интерес тоже большой. Томск тот же самый. Но я была в Пензе. Пенза, кто бы подумал, да? Там огромный интерес. Спасибо. Еще были желающие. Коротко, пожалуйста. Меня зовут Пят Киль. Транспортный клуб Германии. Могут ли экологические энергии заменить в рамках экспорта ископаемые энергоносители? Российско-германское сообщество экономистов «Диалог плюс». Следующий вопрос. Учусь в Российской академии внешней торговли и тоже рассматривали этот вопрос с экспертами, поэтому, наверное, вопрос как раз-таки вот к русской стороне Сергею Бабалёву. Мы это можем много как называть, соевая игла, голландская болезнь, но тем не менее сейчас есть, нам от этого никуда не деться. Если мы сейчас говорим, тем более, о текущем российском кризисе, о том, какая у нас инфляция была сейчас, благо, пришли к тому проценту, вроде который хотели, но тем не менее. Чтобы перейти к зеленой модели, нужен финансовый излишек или как минимум финансовые ресурсы. Откуда мы можем их взять? Это раз. И два. Если мы, как показаны были цифры, да, там 50-40% финансируем наш бюджет только с помощью сырья нашего, скажем так, да, мы в этом году вышли в лидирующие позиции по зерну. Но тем не менее, если мы будем рассматривать Германию как одну из локомотивов, как одну из первостоящих экономик Евросоюза с сельским хозяйством на уровне 0,6%, так далеко мы не уедем. И поэтому комментарий, если мы отказываемся от текущей модели, если это плохо, куда мы можем двигаться дальше? Vielen Dank. Gibt's noch weitere Wortmeldungen? Спасибо. Еще, может быть, желающие? Может быть, я задам вопрос. Мой вопрос в адрес Ральфа Фюкс. Положительный посыл, в том числе вашей книги, что есть возможность экономического роста, что экономический рост не обязательно требует потребления ресурсов. И второй посыл, что экологическая модернизация не только промышленная модернизация, но это общественный процесс. Тут и социальное, и общественное развитие, и так далее. И, может быть, вы поясните еще раз, в чем же политическая острый вопрос данной экологизации. Сергей Бабалёв, сейчас вам ответ, пожалуйста, возможность для ответа. Первый вопрос. Вот второй моя коллега, да, так сказать. Его... Повторите, пожалуйста, первый вопрос ваш. Насколько ископаемое сырье можно заменяться или как? Да. Power to gas, power to liquid. Россия имеет огромные территории. По идее ветровой энергии, солнечной энергии можно было бы разработать синтетическое сырье, экспортировать это сырье. И это могло бы быть балансом для тех ископаемых, которые уже не можно будет продавать или которые не будут продаваться. Замен как-то, заменять одно другим. Абсолютно согласен, но вот на мой взгляд, вы понимаете, вот я как экономист, как бы сказать, сторонник
дешевых и экологически безопасных путей развития российской экономики. И вот если мы открываем официальные документы российские, например, энергетическую стратегию, и видим там, что почти 50% потребляемой в стране энергии можно сэкономить на основе достаточно простых технологий, то я как экономист говорю, а нужны ли нам, как бы сказать, новые месторождения, сложные условия севера, Арктики и так далее, когда мы живем в резервуаре вот, теряемой энергии. Так что вот мне кажется, что вот первый шаг, вот, безусловно, вот возобновимые источники энергии, фантастично. Но вот на мой взгляд, вот для меня все-таки проблема возобновляемых источников энергии — это прежде всего социальная проблема. Потому что вот огромный социальный эффект — это не экспортный эффект, а внутренний эффект страны, который обеспечивает своим жителям нормальные условия жизни. Ветровая и солнечная энергетика. Вот. Так что вот, когда мы опять же говорим, вот наилучшие доступные технологии, ну, вот, ну нельзя терять в стране 50% потребляемой энергии. Это же сколько можно экспортировать и продать. То есть это тоже, вот понимаете, это и есть экологическая модернизация. Нам не нужны новые месторождения, давайте мы сначала разберемся в европейской части страны. Вот я своим студентам спрашиваю, где в России самое большое месторождение энергетических ресурсов? Сначала мы с ними обсуждаем вот энергоэффективность, возобновляемые там климатические соглашения. Ну и самые, так сказать, шустрые говорят, конечно, в европейской части, где уже месторождений практически нет, но теряется вот эта основная часть энергии. Нельзя развивать дальше экономику, вот тоже вам тоже ответ, когда от 50 до 70% оборудования изношено физически. То есть, когда мы говорим о про наилучших доступных технологий, это не розовая мечта, это необходимость. В России больше половины оборудования находится на грани физического износа. А что это означает с точки зрения экологии? Аварии, катастрофы, протечки и так далее. Так что вот я как экономист, вот это как бы, так сказать, концепция уже давно в России, как сказать, признается, но не реализуется, все-таки дешевле и с экономической точки зрения, и с точки зрения экологичности, это сначала ликвидировать вот те огромные потери энергии. Так что вот ваш вопрос тоже, а как же жить дальше, да, российской экономике? Вот у меня нет никаких иллюзий, что мы можем завтра, так сказать, перекрыть нефтяной кран, газовый кран. Понятно, еще долго это будет, как бы сказать, вот основа экономики. Но мне кажется, что надо представлять, вот моя мечта увидеть нормальную программу развития России хотя бы на ближайшие лет 20. Я боюсь то, что мы сейчас получим, что в 2035 году у нас будет инфляция 2%, ВВП вырастет на 3%. И еще какие-то цифры, которые не имеют отношения ни к развитию, ни к экологии, ни к населению, ни к социальным проблемам. И вот мне кажется, что сначала надо все-таки подумать, вот нормально, вот построить то, что устойчивое, sustainable в мире. А у нас sustainable, как я уже говорил, это рост ВВП, все. Вот если у нас будет нормальная sustainable development, мы сделаем нормальную программу, вот тогда у нас все будет хорошо. Потому что то, что я вижу, например, делает коллега Кудрин, замечательный человек, замечательный экономист, но я боюсь, это будет немножко такая бухгалтерская программа будущего. Бухгалтерская программа. Danke, Ralf Füchs. Ja, vielen Dank. Спасибо, Ralf Füchs. Я ни секунду верю, что возможно и правильно будет, чтобы объемы нынешнего экспорта энергоресурсов России были замещены возобновляемыми. Что касается объемов, чтобы в тех же объемах или, скажем, по той же цене экономической продавали водород, скажем, избыточный из ВИЭ. Это для меня приключение, авантюра, нереально. Но
Надо исходить из того, что сокращается спрос на энергию, на импорт энергии. Не только в Европе, но и в других частях мира. Чем больше у нас получит развитие децентрализация обеспечения энергетикой. Так что эту надежду, наверное, не надо лелеять, что просто надо нынешние экспорты заменять альтернативными видами. Речь идет о реструктуризации российской экономики. И это намного больше. Это не только экологическая модернизация. Это действительно переход от пенсионной экономии, которая основана на эксплуатации сырья, на инновационную экономию, основанную на знаниях, где большая часть среднего бизнеса, малого бизнеса. Вопрос, как можно реализовать этот переход? По-моему, только тогда, если среди российских элит те победят, которые понимают, что нынешняя модель просто уже не жизнеспособна, и из-за этого готовы сделать правильные выводы. Мне кажется, что пока среди больших частей элиты, насколько я с ними знакома, есть только процесс вытеснения. Потому что говорят, что это иллюзия, это декарбонизация промышленности никогда не будет возможно, и мы еще минимум 30-40 лет будем работать так, как сейчас. Это до сих пор преобладающее мнение. И вопрос, когда наступит изменение, и наберется ли критическая масса людей, в том числе среди экономических и политических элит, которые говорят, что надо перейти на другой курс. Но это требует готовности для реформы системы. И пока первоначальный интерес – защита нынешнего режима, а политически это именно так, и это делается все большим давлением, я, к сожалению, не вижу настоящей части для экологической модернизации. Россия, конечно, гетерогенное общество, там есть прогрессивные элементы. Возможно, конечно, островковые какие-то решения, островки альтернативного развития. И это хорошо. Может быть, они могут превращаться в локомотив. Но для того, чтобы была действительно большая перемена, требуется готовность к изменению политической системы. Это мое мнение, мой вывод. Спасибо. Приближаемся к концу первой панели. Спасибо большое. Я думаю, мы все поняли, что планы представления экологической модернизации в России есть, они существуют. Экологическая и экономическая потребность может быть пока не слишком или недостаточно развита, чтобы пойти по этому пути. Но я хотела бы также защитить все те люди и институты, которые уже работают в этой сфере. И очень важно помочь им. Неправильно сказать, что пока политическая система не изменится, все равно ничего не добьемся. Может быть, помогая им, мы сможем создавать ту критическую массу, которая потом, после необходимых реформ, может взять ответственность в свои руки. Спасибо. У нас сейчас полчаса перерыв, а потом следующий вопрос, а именно отношение России к тенденциям модернизации своих восточных соседей, Казахстан и Китай. А сейчас мы еще раз хотели бы поблагодарить всех участников и 30 минут перерыв.